Ребят, всем привет! Небольшое видео для вас. Ремонтировал мотоцикл тот Flash 200. Развалилась шестерня третьей передачи. Ударила, значит, она упала в картер. Картер ради разбила, подняло ее, ударила она в поршневую. Лопнула поршневая и опустилась она опять. Ударила она между балансирвалом и коленвалом. И получился вот, балансирвал повредили, поменяли коробку, поменяли цилиндр, поменяли балансирвал. Коленвал был в хорошем состоянии. Вот первое видео там вот будет как со звуком, как он работает. Вот это старый коленвал. Второе видео, этому я поменял уже, типа там, много видюшек посмотрел, там цилиндр, что-то голова достает, там об цилиндр клапана, все это чушь я притер, там все сделал. Поменял ради интереса, ради опыта, поменял голову и цилиндр с другого мотоцикла. Звук остался. И последнее видео поменял уже сам коленвал. Все стало работать хорошо. Как бы желаю вам просмотра. Смотрите, как бы для опыта тоже скинул, чтобы люди знали, что, где, что, потому что много видюшек было, как стучит, как чего. Всего приятного просмотра. Нет, для себя. Вот поставили другую поршневую с другого мотоцикла вообще. И также такой же звук. Один в один, короче. Ничего не поменялось. Это вот просто карбюратор. Регулер еще поменял, вот я не знаю, как будет работать. Так все четенько вроде. Сейчас еще подрегулирую карбюратор. Вот, и можно будет собрать его и отдавать. Так все работает. Дело было в коленвале. Стучал то, что вот не буду газовать сильно, то, что вот он прикатывает, потому что работает, и не белит ничего. Все хорошо, отлично.